будто падает. Как думаешь, нападет на нас? Нет, так, давай, нет. лук моей Выстрел. Плохая примета в лесу. Стрелять-то птиц. Ты с чего? Отец сказал, от них беды нужно ждать. Ты что, нашему царю не веришь? Ты что царю, царь всегда прав. Так, нужно прицелиться, поправку на ветер. Не могу, она же все-таки живая, да и кажись ранена. А чудо, такие добрые Просто раскатилась. Пройдем печаль, оставит дедушка, не плачь, душа нам бегой. Лети легко, как птичка, лети домой, лети домой. Царевич, ты над моей сестрой смилостивился, а ведь птиц никто не жалеет. Все на охоту, как на праздник ходят. Первый ты человек, у которого были лук и стрелы, а он их против нас не применил. Сестра моя ранена, а благодаря тебе до дома сможет долететь. Спас ты живое существо, пожалел нас. Никогда я этого не забуду. Век буду у тебя в должницах. Ай, ты, Ванюша! Ай, ты молодец какой! Ай, ты мой милок! Слушай, Ваня, ты сестру жар-птицу спас. Теперь она будет тебя всегда защищать. Ай, да, Ванюша! Ай, да, учудил! Ты того больше смотрю уже. Давно. Ты чудишь? Я не чужу? Я не чужу? Нет! Вообще, бабушки еще как чудят. Только 2 раза медленнее. Внимание, смотри. Ну, А? это... Вот так вот. Вот. Что это? Отлично. Что это такое, а? Ну так уже никто не чудит, представляешь? Ой! Скажи, что еще? Люди перестали березовые сохи, да? Что перестали устраивать боя кулачные. Насмешил ты бабушку. Вот это, Ванюша, конечно, да. И чем докажешь? Что, чем я докажу? Не знаю, вот, ну, давай, а мы с тобой проверим. Батл устроим. Ну давай. Давай. А давай. А давай. А давай. А давай. Давай. А кто будет первый? Ну так уж и быть, старшему поколению уступлю место. Ну что, мое старшее поколение, вы готовы показать молодежь? Дети, вы что, старшее поколение, что ли? Родители, мои голубки, а вы готовы? Я не слышу! Родители, давайте покажем молодежи, как надо танцевать. А ну-ка, родители, встаем! Сейчас мы покажем. А вы, молодежь, посмотрите, как мы умеем танцевать. Так, давайте, не подведите бабушку. Вот, давай. Будем разминать свои суставы, колени, свою спинку. Давай. О, ты ж мой милок, молодец. Так, я понял, все. Некоторые взрослые уже заржавели. Ладно, так может быть, пускай не сидя танцуют, а вы стоя, да? Ну что, родители, вы готовы?
Сейчас моя команда покажет тебе, как нужно танцевать. А ну, ребятня, покажем! Молодежь! Молодежь! Я не слышу. Все встаем все вместе, сейчас мы покажем, как нужно танцевать. Все встали? Ну ладно, давай. Не вижу. Все встали? Тогда поехали! Тебе будет грустно, лучше съешь горох с капустой. Тогда ночью точно будет всем весело. Самое главное, не забывай открытую форточку оставлять. А знаешь, как постель левитирует? Ладно, ладно. Ой, тоже мне капуста. Грустно. Ну что, родители, покажем, да? Ответочку сделаем? И слышу! Тогда зажигаем, встаем! Сейчас мы вам покажем, молодежь, как надо танцевать. Ну что, тогда поехали! Мы не сможем друг друга. Браво! Вот так вот мы еще умеем танцевать. Ну, что я могу сказать? Я все прекрасно слышу и, к сожалению, вижу. Ничего. Кто так танцует? Объясни мне. Кто? Вы? Ну, вы так танцуете. А сейчас покажем, как мы танцуем, да? Тогда встаем с своих мест. И теперь наши. Кого же такой пошел, давай? Итак, поехали! Это что получается? Надо выключить свет, чтобы танцевать? Так вы же рога себе наставляете. И вообще, что это за песня? Я только понял, что надо выключить свет, а все остальное... Тоже мне песни вот это ваши пошли. Я знаю, вот сейчас мы точно победим. Вы готовы? Родители!